Добро пожаловать на наш YouTube канал Hard 30 Info. В данном видео я вам расскажу о максимальной скорости отжима и максимальной температуре на стиральной машине MIDI V1 Selection. Максимальная скорость отжима составляет 1400 оборотов в минуту, а максимальная температура составляет 90 градусов. Большое спасибо за просмотр данного видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал и до новых встреч!